А ми продовжуємо розповідати про сім чудотворних ікон України. Побачити святині можна буде 27 липня на Володимирській гірці, де духовенство та тисячі вірян вшанують пам'ять князя Володимира. А просто зараз ви дізнаєтеся про київське диво. Це ікона призри на смирення, особлива святиня. І про неї далі. информационный партнер ФОМА в Украине. Журнал ⁇ не схожий на Инчи ⁇ Каждый раз приходя в Веденский монастырь, естественно, хочется к ней приложиться, потому что чувствуешь ее любовь. В годы советской власти Веденский монастырь был закрыт и вновь распахнул свои двери для верующих в 1992 году. По этому случаю одна из киевских монахинь подарила обители икону Божьей Матери – призре на смирение. Спустя год монахи заметили, что подаренная икона поблекла, будто на ней появилась изморозь. Даже образ Божьей Матери был плохо виден. Решили икону передать реставраторам. И реставраторы сказали, что чтобы не нести ее с рамой, мы оставим раму здесь, возьмем только икону. И когда разобрали все, то увидели, что икона в прекраснейшем состоянии. Оказалось, что образ Божьей Матери точь-в-точь -точь отпечатался на стекле, как будто кто-то серебристыми красками срисовал изображение. А вот могло ли быть именно так, предстояло выяснить ученым. Очень было противников этого чуда, э, требовали подтверждения научного, были приглашены всевозможные службы. Но на стекле киевские ученые не нашли ни единого следа от красок или напылений. И затем был огромный круглый стол, были куда собраны реставраторы, художники, люди, которые занимались из института химии этой иконой, ну и потом признали, что это не рукотворно, и это действительно чудо. И не только это. Благодаря молитвам у святыни исцелились люди, на которых медицина уже давно поставила крест. И в одном из городов женщина слепая, внучка подвела уж бабушку свою к иконе. И бабушка там какое-то время молилась, приложилась к иконе, поворачивается и говорит, люди, я вас всех вижу. Вот сразу прозрела возле иконы. Люди говорят, Богородица никогда не отказывает в помощи тем, кто к ней приходит.